На белорусской границе продолжаются задержания. Жителей Ляховичи сначала оставили без отопления, а потом заставили сняться в счастливых показательных роликах. Студентов повели поддерживать Палестину, а школьников одели в форму кремлевского движения. Польша разместила саперный батальон у границы с Беларусью, а в Литве утверждает, что белорусов вербуют через соцсети. Это и многое другое вы узнаете в сегодняшнем выпуске. Добрый вечер, дорогие зрители и подписчики нашего канала. Сегодня, как и всегда, мы с вами поговорим о самом главном. Не забывайте про подписку, лайк и комментарии. Ну а мы начинаем. Ну а начнем мы, пожалуй, с новости о том, что на военном полигоне под Минском вывесили флаг ЧВК «Вагнер». Фото разместил в своем канале пропагандист Озаренок. Флаг ЧВК на полигоне внутренних войск МВД соседствует с красно-зеленым. Где в мире еще такое возможно, задается вопросом Озаренок. Но что думаете вы по вывеске такого флага в Беларуси, обязательно пишите в комментариях. МВД признало экстремистским формированием популярное спортивное издание «Трибуна». Об этом сообщил 5 декабря приближенный Губопик телеграм-канал. В перечень включили белорусскую версию сайта издания, группы в Telegram, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, а также приложение для Android и iOS и логотип в виде художественного изображения геометрической фигуры пятиконечной звезды, исполненной в разноцветных тонах на черном фоне. Также экстремистскими формированиями признали объединение экс-силовиков Белпол и Могилевский медиапроект 6 ТВ Беларусь, сообщает правозащитный центр «Весна». Жителей Ляховичи сначала оставили без отопления, а потом заставили сняться в счастливых показательных роликах. Вчера район Ляховичи из-за технических работ остался без отопления. Все бы ничего, но местные чиновники решили устроить шоу из возвращения отопления в дома. Местные пропагандисты опубликовали серию роликов, где теплым батареям радуются в больнице и жилых домах. Батареи теплые. Ребята, батареи уже теплые, дома потеплело? Да, теплые. Отопление запущено. Студентов повели поддерживать Палестину, а школьников одели в форму кремлевского движения. Мы уже не раз с вами говорили о наращивании прокремлевских нарративов в белорусских школах и вузах. Однако на минувшей неделе появились новые факты, говорящие об ином уровне влияния кремлевских идей на белорусских школьников. Так, например, в школе Клецкого района прошло мероприятие к 65-летию Владимира Карвата. Но главное не это, а то, как одеты школьники. Все они на фото в форме российского движения «Юнармия», которое является одним из главных механизмов для милитаризации, мобилизации и военной подготовки молодежи в России. Важно, что это первый случай, когда мы видим открытое навязывание белорусским школьникам даже не официальной символики РБ, а символики другого государства. Данная ситуация может свидетельствовать о тесных связях местного руководителя по военно-патриотическому воспитанию с российскими структурами. Помимо этого, на прошлой неделе прошло еще одно примечательное мероприятие, касающееся уже студентов, и там речь немного о другом. Так, студентов Минского филиала РГСУ и БГУ повели на круглый стол в поддержку Палестины в Минский дом дружбы. В оформлении мероприятия использовались портреты Ясира Арафата, Махмуда Аббаса и Лукашенко, а в информационных материалах действия армии Израиля назывались геноцидом. А что думаете вы по поводу такой идеологии, обязательно напишите в комментариях. Польша разместила саперный батальон у границы с Беларусью, а в Литве утверждает, что белорусов вербуют через соцсети. Как стало известно, польский батальон дислоцируется в городе Августов возле Сувалкского коридора. Отмечается, что он должен усилить оборонительный потенциал северо-востока Польши. Приведу цитату. «Очень важно, чтобы саперы присутствовали в Августове, в том числе с точки зрения опыта войны на Украине. Мы знаем, что самое важное на поле боя – это артиллерия, что очень важны танковые войска, но саперы поддерживают другие подразделения в восстановлении их боевой готовности», заявил министр обороны Польши. Помимо этого стало известно, что представителей белорусской оппозиции и бизнеса в Литве вербуют через соцсети. Об этом сообщил директор Литовского департамента государственной безопасности Дариус Яунишкис. Через соцсети им предлагают сотрудничать со спецслужбами для предоставления информации об оппозиционерах в Литве. В некоторых случаях иногда даже для оплаты определенных видов деятельности, которыми они занимались раньше, заявил руководитель департамента государственной безопасности. Ну и напоследок, на белорусской границе продолжаются задержания. Правозащитникам стало известно, что силовиков снова заинтересовала часть пассажиров рейсового автобуса, ехавшего из страны ЕС в Беларусь. Как стало известно, нескольких пассажиров допросили и отпустили, а как минимум 2 сняли с автобуса. Их дальнейшая судьба пока неизвестна.
Ну что ж, на этом наши новости подходят к концу. Более подробную информацию вы всегда можете найти у нас в телеграм-канале. Не забывайте про подписку, лайк и комментарии. Слава Украине! Живее Беларусь!